И всем привет, ребята, с вами снова я, Киберкотяра, и сегодня мы играем в Метель, первая глава. Пожалуйста, подпишитесь на канал, ставьте лайки, комментируйте, нажимайте на колокольчик и подписывайтесь на моего друга Кот Татар. Псевдоним на его канал будет закреплен в комменте. Ну а мы начинаем. Так, ладно, не будем тянуть кота за хвост. Так. Нужно выбираться отсюда. Опа, хороший спаун. Черт. Кто это там шумит? Открываем. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, все. Главное, чтобы он не заметил, что его вылезал из клетки. Я уже проходил эту главу, поэтому легко. И, кстати, маску кролика я вот только что забрал. Я же ее только что проходил, вот поэтому знаю, где места все. И поэтому вот, когда маску кролика забирал... Видимо, показалось. Ты откроешь? Так. Получается, что нам нужно? Нам нужно подобрать пароль. Так. Смотрим. Так, север, запад, восток, юг. Север 38 94. 38 94. 38 94. Так. 38 94. Так, дверь мы открываем. Сразу чекаем, что тут. Понятно, тут ничего. Так, ладно, в этой комнате вроде бы все. Раз. Опа. Рукоятка, это нам нужно. Гаечный ключ. Так. Что нам еще надо? Так. Так, это нам нужно сейчас закрыть. Так, это мы тоже... Я просто чекнул, не знаю зачем. Так, вот это нам нужно закрыть. И вот это... Так, все. Получается... Твою же мать! Так. Хотя у нас достаточно времени. Все. О, боже. Все. Так. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Блин, где лом? Лома-то нет. Так, Точняк. Так. Нет, дверь открыть. Все, заходим. Название, может, что-то. Так, у нас тоже ничего там. Так. Да боже. Вот и отверточка наша. А вот и лом подлетел, да? Так, получается, сейчас у нас уже кирка будет. Раз. Так, кирка забираем. Так,
тут-то у нас вроде ничего. Какого черта? Так, все. Так. Сейчас он, получается, должен нам какой-то вот сюда вот сюда какую-то коробочку положить, и мы оттуда должны забрать этот. Да, и мы оттуда должны забрать рычаг. Вот он. Смотрите на его. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто трогал календарь? Нет! Я календарь забыл! О боже! Так, ребята, мы продолжаем. Так. Открываем. Ну, что тут нам? Что? Получается, раз. Нет питания. Черт. Какого черта? Так. Идем к лифту. Он поднимается у нас. Давай же быстрее. Давайте, у нас еще 10 секунд. Он еще дверь будет выламывать 5 лет. А ну живо открывай дверь. Так, все, готовимся. Все, спускаемся. Пока лошара. Ребята, если кто не знает, вот тут, видите, вот тут ломается стенку. Вот туда заходите. Дальше там уже по гайду смотрите, как забрать там этот маску кролика. А сейчас я вам просто показал. Там в канализацию заходите, в 3-ю главу выходите, код запоминаете. Ну и там пишите его в двери, ну и все. Ну, к сожалению, отмычки у меня нет, поэтому иди в жопу. О, да. Ну, ребята, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, комментируйте. И псевдоним моего друга Кот Татар, его канала будет и будет в закрепленном комменте. А еще, пожалуйста, посмотрите мое прохождение игры Айс глаза. И посмотрите, пожалуйста, мое прохождение одного блока в Майнкрафте. Конечно, один блок в Майнкрафте я не до конца прошел. Но посмотрите на моем канале в плейлистах. Спасибо за просмотр. Пока-пока-пока-пока.